Только Паша! Туду, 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 ту. только Паша! Лед высшего, наивысшего готунку. И Патриот сразу играет лучше. Да, когда... Так, тут позиция мне тоже нравится. Тут еще поснимаем красиво. О, когда шайба тут нам прилетает. Тоже классно. Сразу у нас игра здесь рядом и безопасно когда защитное стекло а то там в центре тоже хорошо красиво но ключками машут над головой где шайба вон она ой тоже позиция тут я все протер уже с средством так что красивое качество. О, пас на горишко. Вау! Ну и где вы, грамси? Молодцы. 11-2, третий период. Патриот Криженко. Патриот попереду. Впевнено. Первый период. 1-1-2-1. На корость Патриота. И так пошло, поехало. Второй период был основной. И нормально позабивали. Так сделали зазор такой большой даже можно сказать а сейчас спокойно уже докатывает хорошая команда патриот 13 -й. 11 -й год играли до этого тоже выиграли у одессины одессина одесса была также ролики смотрите красивые интересные Это все получается выдачи, петры но тихо. <laughs> Без звука. Но это и тоже хорошо. Не мешают забивать. все очередное. <laughs> кидание Максим Литвинчук, арбитр, и Влад Снежинский. Он как будто позирует нам Здесь Хорошая позиция Интересно